День 1 мая в этом году для города Дербента особенный. Он знаменателен столетним юбилеем ветерана Великой Отечественной войны Абисова Магомеда Магомедовича. Несмотря на преклонный возраст, ветеран всегда в строю. Много воспоминаний хранится в памяти ветерана о военных годах. Из Ивановича Кабат переехал сюда, с вечером переехал, тогда -то пешком ходили, не был транспорт. Утром отправили нас в армию. А туда мы приехали в Америкала, из Мамеркала на в Бахашкала. Бахашкала из Дагестана собрал много народ. Идем провожаю поезд. Провожаю. Осталось у нас очень мало людей. Я спрашиваю. Нас куда? Почему у вас пришел лейтенант тогда? Я не знал воинское так звание. Я говорю, я вас забираю в военное училище. Он, как сегодня, помнит свое первое сражение в Крыму. Первое боевое 345-й дивизию в Крыму. Симферополь, а потом севастополе а потом раненые в Сухоми лежали в госпитале. На наших ветеранах подающих пример подрастающему поколению, основывается патриотизм. Победную весну 1945 года Магомед Магомедович встретил в Берлине со слезами на глазах. Где встретили победу? В Берлине. В Берлине были. В Берлине встретили. работал в Берлине. Полтора года работал в Берлине после войны. Приехали, а потом не мог, да, работать не мог, потому что от головы до ноги все ранение. Разговаривать трудно было. У меня это, сестра, были Тогда отец, мать уже, не видели. За спиной у юбиляра невероятно сложный и насыщенный жизненный путь. Несмотря на то, что родные юбиляра проживают далеко за пределами Дагестана, в этот день они все рядом и большой дружной семьей отмечают юбилей. Президент Российской Федерации Владимир Путин прислал Магомеду Магомедовичу поздравительное письмо. Поздравил его также президент Дагестана Рамазан Абдулатипов. В этот день юбиляр принимал множество поздравлений. Широкое празднование столетнего юбилея будет иметь продолжение в банкетном зале Хаял. На вопрос, чего бы ему хотелось больше всего в этот день, он с улыбкой отвечает – собрать вокруг себя всех родных, близких и друзей. В завершении встречи генеральный директор телеканалов Каспий и Ватан Союз Алихан Аваевас Максимович поздравил юбиляра и вручил подарок. Мы вас поздравляем с вашим Желаю вам счастья, благополучия и удачи вам. Спасибо. Обязательно. Обязательно давай, давай. чё Наша съемочная группа присоединяется к поздравлениям и желает Магомеду Магомедовичу долгих лет жизни и благополучия. Диана Бабаева, Олег Баскулиев, телеканал Каспий.